Если взять э, э, по поручению, что касается именно самой избирательной кампании, вот действительно столько грязи, столько вот этих ну, да. каких-то манипуляций, инсинуаций, вот технические кандидаты вот тема... и сливы этих не, не то что компроматов, а вот этих вот мифов о кандидатах. Рома, а вас нет. можно было купить? Нет. Почему? Очень дорого, очень дорого. А сколько, сейчас... сколько чашек сахара? Не знаю, навіть не знаю. Ну, в 6 мільярдів. Ну, роз. А розкажи, чим ти займаєшся тут. Я, я зараз ото нічим не займаюся Я так і бачу, у тебе купа паперів в руках, якими ти не займаєшся зовсім. Взагалі не займаюся, то все таки написано страшне. На сьогоднішній момент. Як вам вибори? Душі можна де сходімо. Журналісти по містам. А, гости, кандидаты. А где наши гости-кандидаты? Не пришли. Мы запустим ролик. Чиночки, не вышли, и там сейчас убивалось. Дубачи Еще Нет. Главное, сейчас не начать о машинках разговаривать. А тут Добрый вечер. Ночь выборов прямо на федеральный. Это для вас ожидаемый результат. И э, льва, я думаю, что... Потому что такое время непростое. В случае получения вами депутатского мандата, как вы планируете? Я всегда говорила... Мы еще не знаем, мы идем только а что, -то, что я могу сказать, что мы всегда готовы сотрудничать со всеми конструктивными силами. Мне предстоит за все отвечать я очень ответственно и обязательно этим занимался. Это, кстати, тоже, что и у нас нет отдельных недостатков, потому что все делается неверно. Я, буду этим заниматься. Выхода у нас нет. Видели ли вы сообщения, которые приходили нашим обычным запорожцам с агитацией оппозиционного блока? На мой телефон они почему-то не пришли. Кто это делали? Они... Были случаи физической расправы. А вы почти а с кем случаи физической расправы у нас были? На Анголенко, палатку

Ну, я думаю, что то, что какой-то сегодня есть новый феномен в том плане, что кто-то новый или старый, или там кто-то кому-то что-то обещал, выбор избирателя, это право избирателя, потому что мы должны уважать право избирателя. Также мы ожидали Сергея Кальцева, но, к сожалению, он к нам не присоединится. Я думаю, что где-то все равно сработали где-то какие-то, ну, скажем так... А эти выборы... Здравствуйте. Как я если почуваю, ну, действительно, да, в политике, можно сказать, там... Вот, э, вот, и э, то есть в этом плане как бы Спасибо. Yeah. Okay. Okay. Василий Андреич, без бензопилы вы не такой крепкий <laughs> Хочется отметить их активность. Лично присутствовать в пресс-центре изъявил мне желание сразу пять кандидатов. ...по 50 гривен, но прежде нужно было... ...в эфире, что вы больше не будете голосовать за антидемократические законы, за которые вы проголосовали 16 января. В антиконституционный способ... Знаете, но ну я считаю, у нас сегодня очень мало времени для дискуссий по тем законам, которые мы голосовали, и по тем законам, которые мы должны были бы голосовать. Время и история рассудят по-своему. Кто был прав, кто так был уже прав, кто в другом случае. Главное, сейчас не цеплять ярлыки на тех людей, которые голосовали за те или другие законы. Пойдет время, будет дан ответ грамотный и правильный по тому или по другому. Поэтому я не могу сегодня никаких... Давать обязательства в отношении этого и тем более давать оценку по тем законам, которые голосовались в прошлом. Пусть будущее все. То есть время не пришло еще? Пусть будущие все парламентарии дадут соответствующую оценку и скажут, от, от этих законов нужно избавиться сегодня. Может быть, меня послышал Но пришедший парламент будет лучше. Все последующие парламенты уже показали, что они несколько хуже, чем те, которые были до этого. Я на вам слово. Да. До свидания.